Король разрывов сходит с коня под дождем, длящимся 8 месяцев, и разворачивающийся холод обнимает его, и соцветия плесени полыхают в замкнутых комнатах сна. Камни разбросало взрывной волной, не подойти к руинам, и шаги рассыпаются над осклизлыми мостовыми. Что ты скажешь себе среди гнили и пыли с фаером в робкой руке? Что шелестящие вверх поднимаются обугленные широты, в свернутых аллеях дождь прибивает огонь к земле, и невозможно струиться между просветами пеной рудой наше пидорское солнце. Тем летом поручни трамваев лоснились от пота, от удушающих облаков, от запахов, где все смешаны вместе, где все, что мы ненавидим, что дорого нам, как бедный убитый зверек или кадр советского фильма. Хитров переулок и сирень, пробивающаяся сквозь брусчатку, и складки камней под расцветающим мхом, вся эта злая Москва, тени скомканных зданий, и как он идет под гаснущими фонарями. Как расползаются вещи, и нить слюны испаряется от континентального жара, и вздрагивают саламандры в трещинах дворцов, и как мы бухаем в парке среди соленой травы, и как над нами разверзается наша победа. Где изгибаются реки, и нет ничего другого, только разморенные солнцем тела и сожженные солнцем ракеты, где плавятся черные горы в честь праздников и перов, пылятся дворцы и плотины в склеротической дымке, подхватывающей крылья птиц. Там разведчик, заброшенный в тыл, постепенно осознает, что земля монотонна и неизменна, обуглена и черна, но любит ее и по-прежнему вглядывается в очертания холмов. Но неровно лежат текстуры, и пикселизованные облака прерывают простор, и все так же болят глаза, разрываясь, как переспелые сливы. «Войны не будет, сплевывая кровь, — сказал он. Сказала она, не будет войны, когда ее лицо в зеркале распалось на части под давлением шквала огня. Или все же, касаясь ее запястья, будет война, — он повторил про себя. И его друзья-евразийцы повторили, будет война, и была война, была война. Зажигались цветы на границе и пели огни, как всегда зажигались и пели, так же, как раньше, пели огни, и каждая виноградная косточка звенела от счастья. Гнойный Гёльдерлин под муравьиным стеклом из задроченной дремы получает реляции с первой чеченской, где огненна сталь ангаров и робких гор верчение в небе бескрылым. И десятый доктор вместе с пластами вооружений, погруженный в разлом, тихим воздухом дышит, свечение звезд стягивая воедино над раздробленными материками, сернистой водой и желтеющей кладкой. В протяженные сгустки и вновь растекаясь, робкие птицы в темнеющих стаях подходят к отвесному слою магмы, где короткие волны их окружают, расправляя им перья над пыльными берегами, над волокнистой листвой. Ну и последнее стихотворение. Вызванный в парк в отчетливом ритме, раскачивающий ветви, полы, одежды, те же привычки после 20 или более лет, припоминает колебания воздуха, запотевшие окна транспорта. Тогда они ехали с ней куда-то. Дорожная колея растворялась в почти сожженном поле и подташнивала, хотя, может быть, в тот раз он уже был один, не в силах преодолеть накатывающее отчуждение или спазм,
все равно духота, все равно это отвращение. Остановка среди заброшенных дачных участков с кучами щебня, осколками кирпича и змеящейся пыльной травой. И как убивали его на этой траве между осколками кирпича, как потом выжигала траву до трухи и узорилась почва, и снова смотрел на желтевшую равнину, ощущал почти рассыпчатый воздух за стеклами меланхолию отравленного горизонта. И в областных центрах среди невысоких строений искали его, выволакивали из кофейни, но, кажется, тогда удалось пройти переулками, и вот две таблетки антипаркинсонического средства с утра, несколько наименований ноотропов и сдавливающий виски горизонт, титанический огонь, восполосованный авиаторами атмосфере. Продолжительный сон, еще более продолжительный сон и тот же вид на сдвигающееся строение, растворенную почву и дымящиеся леса, от которых сдавливает диафрагму и расходятся затененные фигуры по краям железнодорожных путей, пересекая границу в кладе ручной, в скомканных простынях, но вместе с ним, все увереннее двигаясь по восточной окраине, в то время как спит он по-прежнему, прислонившийся к горизонту среди дымных растений или в плацкарте, приоткрывая глаза на каждой станции, когда снова нечем дышать. Взгляд останавливается на монументах скрытых, между деревьях, постройках. Раскалывается сон и продолжается снова на укрытом листвой бульваре, пока движется воздух над стертыми одеждами и беспомощной географией. Только к вечеру они расходятся по домам. К вечеру можно двигаться парками, где окрашивает трава сочленение брусчатки, на которой лежит, пока длится сон, только лежит.